Эй, йоу, на связи Кик, и ты на канале Kick Bricks. Сегодня из своей комнаты я переместился на пляж солнечной Абхазии, чтобы собрать этот набор Лего Ниндзяго. В него входит фигурка Ллойда и его мотоцикл, а также скелет-охранник и боевая арена. Вот такой набор у нас получился, а ты не забудь подписаться на канал и поставить лайк, ведь дальше больше.